Раньше мы были бедные, а потом гору и лес, да и все вокруг уничтожают. Логично ведь, мы же здесь живем, мы здесь У нас отдыхаем, мы здесь детей рыбачим, нет наши возможности дети. ездить в Испанию, там еще куда-то. Мы здесь жили и будем жить здесь. В этом выпуске новые протесты. Башкирия гудит. Посмотрим, что там происходит. И кто там уничтожает нашу землю, нашу родину. Поговорим с вами об этом. С вами без соли. Итак, что же там происходит? Пока гудит Хабаровский край и вся страна, ШИЭС и многие другие в панике. Потому что все, что они задумывали, все грязное и мерзкое, они, суки, воплощают это в жизнь. Но находятся те, кто все-таки это все защищает. Мы покупаем хлористый аммоний в Китае. Мы платим огромные деньги. А вы, чтобы существовать вам, вы претендуете на гору. Если гору не разрушать, вы же не нужны им. Вы понимаете, все равно этот вопрос не решится у нас с вами. Может Решится. Ну, Народ заставит. Пусть он поднимется лучше Народ сюда заставит. и посмотрит, что он хочет уничтожить сам. ну, он и полиция подъехал. Следователь чего? Отдел полиции. Так, и вы что, уже расследовали? Сейчас, что расследовали? Вы мне сейчас вопрос задаете, что ли? А почему я не должен задавать вопрос? Я хотел уточнить вообще. Почему техника здесь находится? Это же лес, это природа. Почему техника здесь находится и порубленная это? Вы не видите? Здесь люди сообщают, что здесь ведется на данном месте незаконная порубка. Да, Незаконная порубка леса, что находится здесь техника. да. То есть вы здесь можете объяснить, каким образом здесь находится техника, для чего она здесь и согласно чему, каким документам вы здесь находитесь. Хорошо. Вы можете это показать, предъявить просто, для чего это? Значит, у нас есть лицензия на право пользования недрами с целью разведки и добычи известняков на месторождении Куштау. Для того, чтобы начать геолого-разведочные работы, мы должны оформить документы на те участки, которые нам нужны для выполнения геолого-разведочных работ. Гектар мы показываем, что мы рубим. 5-17 гектаров. Там по договору до 8 миллионов. Это мы не всю землю рубим. Мы берем в аренду больше земли, рубим поменьше там, где нам необходимо. То есть вот оригиналы, все документы, которые нам дают право на выполнение этих всех работ. Скажите, а статус природоохранной территории с лесов сняли? А его здесь не было. Кстати, охрана, Как не было? что тут делать? Не можем по закону, это же все относится к территории охраняемый закон. Здесь на территории Неизвестно, что произойдет. два объекта особо охраняемой природной территории. Это гора Юрактау и Я хочу гора вот здесь Тратау. копать. Нет, Это гора целиком. И это тоже в том числе, вы знаете? Протестные акции экоактивистов и местных жителей против промышленной разработки шихана Куштау продолжаются в Башкирии. 5 августа стало известно о задержании как минимум 2 активистов из числа протестовавших против промышленного освоения шихана Куштау. В телеграм-каналах сообщается о задержании Фаиля Алсынова и Григория Горового. Уточняется, что их доставили в Ишимбайское районное управление полиции. Вам нужно будет с нами пройти. Да. Насколько? Потому что Сотрудники МИСИ, так сказать, выполнили процессуальные действия относительно бумаг. Куда? Проехать или пройти до машины? Вот пройти до машины, я же говорю. А здесь что не хотите? Проводите помоложе, ребят. Не провоцировать, чтобы никого. Ну, хорошо, хорошо. Тогда мы просто проводим ее. Красная дорожка? Отойди, пожалуйста. Вы же сказали, увозить не будете, сказали. Сказали, увозить не будете, ребят. Вы что? Вы как не по-человечески. Вы сами закон нарушаете. Жалобу напишем сейчас. Протокол задержания. Человек. Сюда! Кто никого не арестовал? Вы похищаете, правильно? Это хищение получается без протокола. А вы зачем увозите? Вы сказали, объяснение напишите. То, что здесь будет Вы не согласны, можете в прокуратуру написать, обжаловать. Напишем. Ну, А все, давайте дойдем до дороги. Не будем мешать работе. Хорошо, мы не ругаться пришли, ни сюда, ничего. Хорошо, ее никто не арестовывает, ничего, ее отпустят. А где ее слушать? Отпустят, поднимутся или наверху, или дело до этого, объяснение, все. Сами сотрудники провоцируют, нарушения делают, без никакого протокола на задержание. Задерживают человека.
какой-то опрос, какие-либо там, не знаю, вопросы, пожалуйста, здесь. А почему вы человека хотите забирать без каких-либо составления протоколов, без Материал каких-либо бумаг? проверки. Существует материал проверки, который... Тогда всех забирайте. Вы поедете? Как к вам обратиться? По имени отчеству? Радик. Радик, по отчеству. Вы с нами проедете в отдел? Зачем? А я что, в Ну вы же как говорите, всех забирайте. Вы же сами сделаете. Давай, там, поедем тогда. Ну все тогда поехали. Телеграм-каналы также сообщают, что сегодня днем участники протестной акции пытались создать живую цепь, чтобы перегородить проезд грузовому манипулятору. Напоминаю, жители Башкирии разбили палаточный лагерь у подножия Куштау, в том числе, чтобы постоянно следить за происходящим и не допустить технику к Шихану. Противостояние промышленников и активистов у подножия Куштау продолжается уже несколько дней. Для доставления в отдел полиции, наверное. Ну вы ставьте перед машиной, если не боитесь. Встаньте там. Тут уже дорога федерального значения. Завтра еще выдернут кого-нибудь. Они просто расследования. Не надо, не надо. Горовой сегодня не смог приехать, Фаиль сегодня не смог приехать. И все, вот с этими опросами. Не надо, грузины. Пусть повестку там, ну или протокол задержать, ну вообще вот. Пусть делают все законно. Все, значит, должны ехать, все. По одному. Все, садитесь. По одному Я приглашаю всех в этот прекрасный автобус. Бог ты мой, Потом вернете какое нас. предложение. Добровольно не садимся, силу если посадите. Еще раз привезли. Нельзя обострять так. Силой забирайте, да? Силой забирайте, снимайте. Давление 2 дня от этого расстроилось. Отпустите. Давайте просто съездим. Все, привезете материалы проверки. Так, уважаемые граждане, я еще раз говорю, если вы сейчас воспрепятствуете, ваши действия будут подпадать под статью 19.3 Кодекса административных правонарушений. Вы ее задерживаете? Вы задерживаете, получается? Я еще раз говорю, необходимо доставить в отдел. Вот Ей орден надо вручить. Да, за патриотизм, за любовь. Кто-нибудь может с ней, парни? Идемте. За задержание они должны иметь бумагу. Вы так народ ненавидите, да? Вы кого настраиваете против кого? Женщину, да, женщину забирает. Это беспредел. Это беспредел 90-х. Пожалуйста, я ухожу с дороги. Вы объясните ситуацию. Почему такая острая необходимость забрать? Сколько времени права? Какие проблемы? Непонятные проблемы. Берите, пожалуйста. Не у вас проблемы, это у вас. Давай. Пожалуйста, дайте мне спокойно души, чтобы я уехала, не переживала за вас. Лица снимайте этих людей. Ребята, что такое? Ну все. Вся страна будет видеть вас. Нам проблема не нужна. Напомню, что решением региональных и федеральных властей Шихан Куштау был определен в качестве источника сырья для башкирской содовой компании. До этого садовики претендовали на разработку Шихана Торатау. Однако, потом под давлением общественности им пришлось согласиться на разработку Куштау. Во время правления экс-главы Башкирии Рустема Хамитова в качестве альтернативного варианта разработки Шихан рассматривался проект разработки месторождения известняка в районе Гумеровского месторождения. Однако с приходом на пост главы региона Радия Хабирова на этом проекте был поставлен крест. Сам Радий Хабиров во время встречи с журналистами в ноябре прошлого года назвал разработку Гумеровского месторождения Нью Васюками. Бесполезно пытаться меня ломать. Радий Хабиров заявил, что Куштау будут разрабатывать. Сегодня скажу о ситуации вокруг Куштау. Куштау будет разрабатываться. Потому что я никогда не соглашусь оставить без работы тысячи людей. И бесполезно меня ломать, выкручивать. Сегодня скажу о ситуации вокруг Куштау. Куштау будет разрабатываться, сказал он. Потому что я никогда не соглашусь оставить без работы тысячи людей. Бесполезно пытаться меня ломать, выкручивать руки, подкупать журналистов и националистов. Это пытаются делать те, кто просто хотят выдавить одну компанию с рынка и запустить свою. Хабиров сообщил, что регулярно изучает мнение местных жителей. По его словам, каждый из них понимает, чем мог бы обернуться многолетний простой содового производства. Еще несколько лет Стерлитамак сидел бы, простите, без штанов, сказал Хабиров. А этим организованным попыткам давления будет дана соответствующая правовая оценка.
Глава республики добавил, что продолжит носить на руках каждого инвестора и держаться за каждое предприятие. По его словам, рабочие места, которые они создают, позволяют избежать оттока кадров из Башкирии. Ну, а то и понятно, бабло ж не пахнет. Это ж не говно. Мне он кого-то, знаете ли, напоминает. Москва 2 миллиарда нам дала и даст еще 6 миллиардов. Я что, на дурака похож, что ли, от денег отказываться? А? Похоже? А вот эти люди, ну вы что, вам самим не стыдно так вот предавать своих? Извините, я вас поснимаю. Давай, снимай. Вы же понимаете, что способствуете, да? Уничтожению горы. Мы люди маленькие. Понятно. А детям вашим? Что им оставить? Деньги? Дети ваши уедут отсюда нахрен. Что им это? Ваши деньги. Договор на недропользование требуйте. Лицензию на пользование недрами, дорожная карта, технический проект, положительное заключение госэкспертизы, разрешение на строительство, результаты аукциона на недропользование. Должен же быть аукцион, иначе должен разбираться ФАС. По договору аренды деревья не вырубают. Должен быть договор купли-продажи лесных насаждений, который позволяет им рубить эти деревья. По договору аренды они ни хера не имеют права рубить. Только оригиналы документов требуйте. Это договор, Подожди, давай, что ли? Подожди. Аренда До конца, подождите. Разрешение должно быть. в этом А не договор. году. Договориться он может там со Здесь своей тещей. обозначена вся вот эта площадь. Он есть. Давайте забирайте документы, посмотрим внимательно. Не. Почему? Почему вы мне не показываете? Посмотрите, он не показывает документы. Дайте сначала посмотреть. Подождите, не мешайте. Вы же заявитель. Раз вы заявитель, то... Не мешайте с работой. Минсельхоз не является собственником. Все эти чиновники – доверительные временные управляющие, а собственником всех недр по главенствующему закону Конституции Российской Федерации является народ, в первую очередь местные жители. Все их документы не имеют силы выше воли местных жителей. Никакие нахер лицензии не дают права идти против воли народа, ясно? Вот и все. Камрады, давайте поддержим протестующих, даже не протестующих, блядь, а людей, которые отстаивают свои законные права и свою родную землю. Это наша земля! Репосты, лайки не нужны. Репостите, чтобы все узнали, что сейчас творится и происходит, помимо Хабаровска. А то, глядишь, к следующему году у нас не страна с лесами, там, горами и полями будет, а сплошная, я не знаю, степь да выработка с терриконами, где нет ни хера, кроме добычи угля, леса и других ископаемых. Мы, блядь, на Луне, что ли, жить собрались или что? Хуй, что ли, доедаю? С вами был, с уважением, ваш Без Соли.